Вот уже лучше, молодцы. Давай еще раз. Давай. Дед Мороз! Еще раз, давай. Дед Мороз! Дедушку, что ли, все ждете? Да, да, да. А я пришла к вам. И мы тебя ждем. Меня тоже ждали? А хоть узнали? Да. Снегурочка. Снегурочка. И не боитесь меня. Дед Мороз! Прячемся, за родителей тоже можно прятаться. О, Дедушка Мороз! Всем! Мы прыгаем! Ой, ой, ой! Нападение пельчат-казальчат! Здрасте! Добрые гости! Здравствуйте вам всем! Здрасте! С Рождеством! Вы знали, кто я такой? Дед Мороз! Правильно! Я настоящий Дед Мороз! Я вам известие привез, что Новый год морозит ноги! Да Рождество уж на пороге. Вы чудо ждете? Да! Да, чудо будет, и Дед Мороз не позабудет. Подарок каждому положит, заботливо в мешок уложит. А елки у всех нарядные стоят? Да! Ну, друзья, тогда давайте все встанем в хоровод вместе, встретим Новый год. Все беремся за ручки. Замечательно. Замечательно. Вот тут, вот. Меня еще называют Дед Мороз, красный нос. А у вас у всех красный нос? Замерзли? Нет, нет. Я не замерзли. О, ну значит, я сейчас всех, наверное, буду морозить. Ну-ка, Снегурочка, а я сейчас их заморожу. Прячьте, заморожу ваши ручки. Да, а кто здесь не спрятал руки? Все спрятали. Молодцы. А ножки ваши? Ну-ка, покажите ножки. Вытяните вперед свою ногу одну. А я тут поймаю. О, так, а здесь ножки. Со мной играется так. Не поймаю. Да. Где там ваши ножки? Молодцы. Не получится, дедушка, все тебя быстрее. Ой, молодцы. О, смотрите-ка, а что это у вас? На голове-то, а? Шапка. Снежные шапки. Сейчас я вам снег-то стряхну с голов. Ну, присаживайтесь. Стряхну. Молодцы. Высоко. Родители. Ну, покажите, как сами танцуют. Вот, молодцы. А пяточка-носок. Молодцы! А сейчас мы проедемся по станции новогодней. А теперь встаем все. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой летом стройная, зеленая была. Зимой летом стройная, зеленая была. В другую сторону. Пела песенку, и елочка бай-бай. Мороз снежком укутил, смотри, не зависай. Мороз снежком укутил, смотри, не зависай. А теперь танцуем, кто как хочет. Вот так вот. Да попрыгаем. Молодцы, выше, как зайчики. Да.
А теперь поем. Русишка, стань красивей, под елочкой стакан. А кто-то в полсердки тревог, пустою пробегал. А кто-то в полсердки тревог, пустою пробегал. Где по лесу часто под голосом скрипит лошадка, ах, одноногая, как торопится бежит. Лошадка, ах, одноногая, торопится бежит. И снова тут танцевали возле елочки. А сейчас мы куплеты на елочку. Вы готовы? Готовы? Тогда хлопаем елочки. И вот. А, стой, нет. И вот она, нарядная, на праздник нам пришла. Много, много радостей детишкам принесла. И много, много радостей всем нам принесла. Молодцы, похлопаем, друзья. Молодцы. Сейчас. А ты стишок рассказал на розы? А куда все было? Ну надо рассказать, ну надо рассказать. Молодец. Молодец, держи, моя хорошая. Праздником тебя. К следующему году мы скажем прощай. Плохое с тобой, ты все забирай. Какая это праздник? Только подарок не надо. Год новый, мы сразу запустим в свой дом. Желаю удачи и счастья всем в нем. Пускай этот праздник нам принесет веселых улыбок на весь год. Держи, моя хорошая, умница. Ага. Конечно, подарок. Конечно. Стишок хотел сказать. Молодец, давайте похлопаем. Хороший стишочек получился. Молодец! Слушай, смотрите,